И всем привет, с вами Black Taxi. Сегодня мы поиграем на сервере Кирилла. Он создал сервер для выживания. Кирилл, сейчас я зайду, мне надо пожрать, у меня вообще нет практически голода. Так ты возьми еду. Я не могу геймод прописать. Сейчас возьму. Там серия, ты сделай их 15 штук, не снимай. Я буду. Ладно, пофиг, вообще, давай я. Использовать гейм 1, а и команду с. Не брать блоки, то есть тут вот эти блоки, то есть мы не брать, нафиг нужны. Отлично. 3-1, начинаем. Там есть яичко, я яичко кушаю. Я кушаю. Смотри, там аж 4 курицы на дереве. Надо. Это курица не взяла, да? Это курица не такая. Подождать, ты сейчас ничего не слышал, да? Вот, сейчас ничего не
Чувство я не знал. Там творческий режим уходит. Он был в Кире давно-давно с горой. Там тупой был хорошо. Он не ест. Я сейчас умру. Мой там друг в баню отправляется. Ну, попариться, там банька парится, все такое. Эй, блин, туда еще что ли? Давай хоть один шаг. Нет, мне нужен хлеб. Хлеб, где хлеб? Во. Хлеб. Да я хлеб делаю. Блин. Сам. Я деревню не могу. Овца. Кстати, редкая овца это сила. Змеи убей, и ты тоже будешь. Окей, у меня отравление. Я сделал уже ферму, я сделал верстак. Блин, взял меня круто выбрал, где я был. Я хочу не убить курицы. Не хватит жопу, блядь, дура. Я лучше с этого поставлю, а тут мне опять ты помнишь. Чё? Помнишь? А, нет. Напиши, что надо, я не знаю. Спа. Хорошо написал. Я правильно написал.
Я себе еще тоник скоро поставлю. А я себе уже поставлю. Да что? Пузожители. Пузожители. Чем паука потом убить? Так у меня мужики уже видео закончилось. А, ну ясно. Пока-пока. Как бы у меня грипп, я уже тут пробовался. Да. Я не вижу, я тут уже пытался. Дебил, почему я не могу доски ломать? Алло. Я вообще ничего не могу ломать. Я не залагала. Я вообще никакой блок не могу ломать. Почему я так могу ломать, а другие блоки нет? Ты тупой, блин, почини. Сейчас умру с голоду. Кто ты такой дебил? Я не могу вообще ничего. Только я сейчас плаваю аж 4 грязи. Хотя там что-то зубы есть. Ири, ну я опять не буду. Что фигня? Чатик какая-то хрень пишется. Я сейчас тебе отправлю.